Вітаю усіх телеглядачів на часі. Програма пряма мова, де ми говоримо про актуальні теми. І сьогодні у нас у студії дуже цікаві гості. Це Віктор та Оксана Юхимовичі, психологи, експерти сімейних стосунків. Відповідно, розмова наша сьогодні буде про сімейне щастя і про те, як зберегти домашню тиху гавань, знайти себе у цьому світі, знайти половинку. Знайти і не втратити. Отож, доброго дня, пані доброго дня. Оксано, доброго. доброго дня, пане Вікторе. Так, ви спікери фестивалю, який відбудеться найближчими днями в Рівному, цієї суботи і неділі. Жіночий всеукраїнський фестиваль Аніма. Расскажите, пожалуйста, трешки про цей фестиваль, как вин виник, какой уметою и что це є. Ну, фестиваль достаточно уже долго существует вообще на Украине в разных городах нашей страны. Начинался он с Киева, сейчас он второй раз в этом году будет в Ровно, также он проходит в других разных городах. Это достаточно самый сильный интересный фестиваль, тем что приезжает там действительно специалисты, потому что организаторы устраивают такую систему, что они сами лично отбирают э, спикеров. И они гарантируют профессиональность ведущих. Этот фестиваль женский, но по желанию, конечно, могут и мужчины прийти, там в любом случае их впускают. Вот. И женщина за два дня получает достаточно очень много информации, потому что она видит человека и спикера, и она чувствует, какую информацию для нее приемлемая, какая нет. Потому что информации достаточно много. В интернете мы почитали, что-то поняли, что-то не поняли. А на фестивале в живом общении всегда... Может спросить, задать вопрос или какое-то уточнение и почувствовать нужна ей эта информация или нет и как это применить? Яка метафисти и Чему самое для женщин? Угу. Ну а, почему именно для женщин? Потому что ну, женщина всегда больше интересуется такими вещами, потому что мужчина у нас всегда Идет и работает, да? Он делает, ему никогда. Да, а, да, а женщине всегда интересно да, узнать, почувствовать, ну, куда ей идти. И, как мы говорим, женщина – это шея, мужчина – голова. Вот шея должна быть очень а, интеллектуальная, знающая и понимающая, куда вертеть эту голову. Ну и вертеть там… Без... Но да, еще, да, да, еще можно сказать так, что женщина занимается сбором информации, а мужчина занимается делами. Поэтому, когда женщина собирает информацию, она всегда ее доносит мужчине. Мужчина знает, что ему нужно делать. Кто организатор фестиваля? Организатор фестиваля «Вровно» — это Яна Доммат. Она второй раз уже организовывает фестиваль «Вровно». Он достаточно сильный организатор. И она тоже также приглашает спикеров и лично смотрит профессионализм этих спикеров. А цього року ви кажете, от фестиваль не вперше, а цього року що очікувати глядачам, які цікаві люди будуть учасники доповідачі, і що для себе ну які цікавинки ага. учасники фестивалю зможуть для себе відновити? Ну, на фестивалі там йде чотири направления: взаємоотношення, бізнес, стиль, красота і інтимні відношення. І веп гостям буде Анна Сонцева, яка є... психологом, ведущей и а, заняла титул «Мисс а, а, мира-2014». И у нее очень интересный мастер-класс, это вот такой вип-гость. А, Будет очень много тренеров с Киева, будут из Ровно и будут, я знаю, из Львова очень достаточно сильные спикеры. А, еще прозвучать истории успеха ведомых людей. Да, и чем мне нравится именно фестиваль Анина, ну, тем, что там не просто да, какая-то реклама идет, а там идут конкретные упражнения, там конкретная информация, которая, побывав там, можно применить это в жизни. Паня Оксану, пане вы уже не впервые берете... Вікторе, перепрошую, участь у фестивалі, він всеукраїнський і ви були в різних містах ще. В яких містах довелося побувати і чи відрізняється аудиторія цих міст між собою, менталітетом навіть, відношенням, настроєм? Ну, Ми практично були в усіх регіонах, тобто в обласних містах. І звісно, люди відрізняються. І будемо говорити про те, що регіон западної частини України дуже сильно відрізняється від восточної України. Почему? Потому что именно западная часть Украины несет свои какие-то семейные ценности. И здесь люди больше как-то пытаются понять, как сохранить семью, как ее можно развивать. То есть почему? Потому что семья это и есть ячейка общества. И если мы не будем заниматься семейными ценностями, то государству это тоже будет неинтересно. Поэтому, когда семья развивает свои ценности, то государство понимает, что это необходимо людям. Тобто думка про те, що саме в західній Україні людям більш притаманні сімейні цінності, вона має <гумене> основу. Так, тому що саме в Західній Україні більше зберігана культура сім'ї. Ну, это даже исторически, смотрите, вот церкви, где больше их да, строились. В Западной Украине они больше сохранялись. На восточной они были разрушены. А раньше семейные ценности, там сто лет назад, да, они давались через церкви. церкви. Батюшка рассказывал, как надо сохранять, как отношения. То есть приходили же на исповедь, да, он как-то общался. То есть это еще сложилось исторически. Да, вот именно вот эти э, церкви, куда приходили люди, и где а, через духовные вещи давались именно семейные ценности. Поэтому в Восточной Украине этого изначально было меньше, и вот сейчас это, конечно, сложилось. Там больше люди такие, бизнес, да, постройка бизнеса, э, внешний вид, да, стиль. Это, да, там вот такие они больше... А э, Западная Украина, она больше понимает, что надо сначала в семье построить отношения. И вот на этой а основе. На зону, да, тогда уже идти вперед. Потому что тыл он очень важен. Вы, психологи, с багаторечным стажем. Скажите, а чему самый напрям семейных видосов? Ну, мы занимаемся с людьми уже с 2002 года, но именно семейные отношения у нас возникла идея, школа семейных отношений возникла где-то 5 лет назад, когда начали к нам приходить молодые девочки, 22 года, 23, и мы начали видеть, что они не знают каких-то вот элементарных пониманий, семейных отношений, да, что, что надо мужчине, что даже, какая роль женщины, ну, честно говоря, мы были сначала очень удивлены, поражены, что какие-то вещи ну, для нас, как казалось, это элементарно, да. А молодежь этого не знает. И мы тогда поняли, ну, во-первых, мы э, достаточно вместе э, с Виктором живем 18 лет, у нас трое детей. Да, три сына и опыт, который мы получили в наших отношениях, плюс те знания, которые мы получили из психологии, обучаясь у ведущих мастеров, да, мы поняли, что нам есть что рассказать, и мы сделали эту школу, где мы даем именно семейные ценности. Мы обучаем людей, как взаимодействовать друг с друг другом, молодых людей. То есть мы обучаем <связываем> людей чему? Мы обучаем людей духовных законов. То есть духовные законы имеют свои правила. Чтобы лучше понимать, то мы будем говорить о том, что закон позволяет увидеть, как будет разворачиваться события. А правила позволяют увидеть, как можно сделать правильный шаг. А какие основные правила? Допустим, первое правило. Есть мужчины активные, есть пассивные. И женщины есть активные и пассивные. Если мы посмотрим на то, что мужчина активный, это тот мужчина, который четко знает, видит свою цель, он знает, какой получит результат. Пассивный мужчина довольствуется тем, что имеет. Если а -а -а. говорить о активной женщине, то активная женщина, та, которая наполняет себя эмоциональными переживаниями, чувствами, воображениями. Пассивная, которая просто вызывает все дела на себя, то есть Мужские будет, лишает себя чувств эмоциональных переживаний и воображений. Это как жертва, да? Обычно вот таких женщин, мужчины лежат на диване, а она все на себя взяла, все принесла, все покрасила, побелила, а он лежит и говорит, там да не так хорошо. То есть это два пассивных человека. И здесь особенность одна, особенность в том, что нужно понимать, что мужчина использует женщину как проектор. Он прогоняет через цель. Я как-то мне такие посылы. Да. Прогоняя через нее свои идеи. И если женщина показывает эмоционально, что ей это приятно, он понимает, что нужно двигаться в этом направлении. И если женщина показывает, что мне это неприятно, он тогда оставляет, ищет другой подход. И вот смотрите, разница между активным мужчиной и пассивным. А активный видит цель, а пассивный ее не видит. Он не видит смысл. И вот как раз здесь задача женщины, показать ему смысл. Но показать не в упреках. Показать не то, что так, встал сегодня по плану, сделал то-то, то-то-то, потом он что-то забыл, она приходит и говорит, а ты без меня это не можешь сделать. Да? То есть не так надо взаимодействовать, не так надо показывать мужчине э, его смысл да, в цели. А здесь надо рассказать, вот Виктор говорил, что она чувствует, если он это сделает. То есть если женщина каждая будет рассказывать, что она чувствует, если он это сделает, если он, например, это не делает, то не упрекать его, а сказать, вот ты знаешь, я, когда ты лежишь на диване, я в этот момент чувствую себя одинокой, что я на себя все свалила и несу, и мне так тяжело от этого. И когда, особенно, вот мы девочек учим, да, женщин учим, вот именно там взаимодействовать с мужчиной, и они когда приходят, и говорят, Ребята, говорит, вы знаете, прям поразительные результаты. Спросу, Мой когда услышал, что я чувствую, так он, говорит, во-первых, встал и начал что-то делать. Он говорит, там три года у нас одна пара не могла закончить ремонт в кухне. Он говорит, так сам мне за месяц делали, доделал весь ремонт. Уже, звонит, он как чудо, он к машине приступил, колеса были три года откручены. Ну, Зачем-то вот... Майбут ее. Да. А, а если сходятся две люди? активные человек и активная женщина, что ты Гармоничные да? Они же по-разному активны, потому что разная природа. А вы конфликтуете два таких вот лидера? Нет, нет. смотрите, дело в том, что опять-таки мужчина, то есть мужская природа – это действие, uh -huh. а женская природа – это чувство. То есть женщина должна, будем говорить другим, не должна, а ее обязанность вдохновить мужчину. Uh -huh. то есть, подтолкнуть его на нужные действия. И тогда у них проявляется процветание. Почему? Потому что мужчина действует, а женщина вдохновляет. Когда женщина в него верит, мужчина точно понимает, что это нужно женщине. Ради нее она это делает. Здесь же активность, смотрите, активность не в, одном, не в одной природе действия. Когда два действенных и два лидера, которые привыкли да, подчинить друг другу, конечно, будет конфликт. Но если мужчина стоит на пьедестале умного, а жена стоит на своем пьедестале мудрая, ну, тогда им делить нечего. Они каждый на своем пьедестале, и все прекрасно. И все и они... Конечно, потому что когда мы с Виктором вот 18 лет назад встретились, мы тоже были два самодостаточных человека, два лидера. И когда нас некоторые знали по отдельности, говорят, как вы столько лет живете? Я говорю: ну, потому что я, переходя в дом, да, в квартиру, я чувствую роль женщины, что я должна чуть по-другому, да, не так, как я раньше на работе. Там, сел сюда, сделал это. Ну, конечно, тогда какой мужчина меня терпел. Ну, по крайней мере, на характер Виктора я точно не смогла бы так сказать, потому что я тоже чувствую, что так нельзя. я должна свою роль занимать. Мудрой. Значит, играет в всем роль женочей интуиции. Конечно. Врачи, есть такие понятия, как интуиции. интуиция, успела на... Мужчина должен являться лидером в действиях, а женщина угу. – лидером в эмоциях, в, в то есть в чувствах. Да. Угу. То есть в картинке. Потому что если женщина показывает мужчине картинку и говорит, что это его идея, и он хватается за эту картинку, он понимает, что это нужно, он действительно верит в то, что это его идея, да, может быть, это и не его идея, да, но женщина так преподносит ему, что он верит, да, это моя идея, и я знаю, что мне нужно делать. Она его постоянно поднимает и говорит о том, что ты мой герой, ты это можешь сделать. И он действительно верит, он понимает, что в него верят, это нужно кому-то, он делает. Сдается так просто. Да. А какие вот. первочервовые основные принципы семейного счастья все-таки, если можно сказать, каких-то три кита, например, выделить, на каких стоит? Можно сказать одним даже одной фразой. Mm -hmm. Смотрите, счастье живет всегда в той семье, где мужчина идет за Богом, а женщина за мужчиной. Гарно. И мудро. <laughs> А такі питання, от ви кажете, ви розглядаєте теми там і в них є інтимні стосунки. Чи повинна жінка пробачати зраду, чи повинен чоловік пробачати зраду? Бо часом так склалось в суспільстві, вважається, що чоловік, ну він же чоловік. А якщо жінка, як вона могла? ну якось ми так трішечки дискримінуємо в цьому плані жінок. Виходить, Здесь треба посмотрети на те, що фактично. Измена мужчины это уже следствие. Или измена да, женщина если, если мы будем ковыряться в следствии, то фактически мы ничего не сможем сделать, то есть не решим ни одну проблему. Надо смотреть на то, где находится сама причина. Причина находится в женщине. Казалось бы, странно, как это в женщине причина находится. Первая причина в том, что женщина не верит в мужчину. Если женщина не верит в мужчину, это признак первой измены. То есть это зерно семя. Откуда произрастают все остальные вещи? Бедная Ну, да. э, получается, смотрите, когда женщина изначально не верит мужчине, не поддерживает его, да, там, не вдохновляет, тогда мужчина начинает искать, подсозна сначала подсознательно других женщин обращать внимание, кто бы ему, мог, какая женщина кто могла вдохновить бы его? Э, это дать? Поэтому у него сначала он будет смотреть, потом у него зарождаются мысли. Если в этот момент женщина это не чувствует, вот как раз вот вы говорите женская интуиция, вот ее надо применять как раз вот в этих ситуациях, да, Ш и, ну в ситуациях никогда куда он пошел, на кого посмотрел, а что во мне не так, что мне надо как-то по-другому взаимодействовать, раз муж начал позже приходить. Ну, значит просто сесть поговорить, потому что вот э, вы спросили три основные вещи, надо э, всегда в отношениях друг друга уметь слышать и слушать наблюдать и разговаривать. Это вот три вещи, которые вот самые необходимые в семейных отношениях. Если мужчина и женщина начнут друг друга слышать и слушать, да, разговаривать, ну, тогда не будет измен. Тогда Даже повода не будет. Мужчина будет именно получать то, что необходимо ему в семье. Лісічно, тоді ще один міф: кажуть, що не буває вдалого сімейного бізнесу, що не можна працювати зі своїми родичами, що там чоловік і жінка на одній роботі, це ж жах, ви ж вдома бачите один одного і на роботі. Ну є такий міф, так Хоча я особисто знаю сім'ї, досить добре. Вони себе почувають, займаються разом бізнесом і дуже по тому ж вони вміють договарюватися. Семья – это умение договариваться, работа – это умение договариваться. И неважно, муж с женой, просто, может быть, они где-то иногда переносят личные отношения на работу, но это тоже не умение договариваться, здесь надо уметь договариваться. А чиноператворица – это где семья… Это самое рабочее место и бизнес. Ну, вы знаете, мы вот 18 лет вместе, из них мы, в принципе, 15 лет вместе работаем. Конечно, 15 лет назад, первые три года, мы начинали... Была. Да, была притирка, как два работающих, да, как семейная пара у нас уже первый год прошла притирка. У каждого и... свои взгляды были, да. и надо было как-то вот расставить эти взгляды по порядку. Но мы садились и договаривались, что смотри, вот ты делаешь, я, например, как женщина садила, меня, естественно, больше это не устраивало. Мужчина не более спокойный, он, ну, мужчины обычно уступают. Меньше эмоций. Да, да ну ладно, хочешь так, хорошо, но э, я тогда это понимала, что где-то я более эмоциональна. Я просто садилась и говорила: смотри, давай посмотрим, кто из нас что делает лучше. Ну, и вдвоем обсуждали. Вот смотри, ты Господь классно... Расходил обувь. Конечно. Вот ты делаешь вот это классно, я вот это классно. Согласен? Конечно. И я тоже согласен. По-мужски по-женски. Да, по-мужски и по-женски. И мы просто разобрали сферы, да, вот где он классно, Виктор, делает, где я хорошо делаю. И мы согласились и уступили первенство вот в этих сферах. И все. Не оспариваем И поэтому у нас нет каких-то... Поэтому мы, скажем, сделали еще одно правило. То, которое mm -hmm. говорит, что в семье всегда есть спонсор. Это глава семьи, мужчина, который дает, то есть финансы финансирует. Есть директор, который управляет, это женщина. Поэтому, если женщина мудрая, то она всегда, что делает директор? Распределяет обязанности. Плюс к этому задействуют спонсоры еще. Которые продукты носят, да, и помогают посуду мыть. Тогда еще один милый, еще Сім'єю і вихованням дітей безпосередньо займатися саме жінка, деякі чоловіки обмежують, він вважає, що він зароб... заробляє гроші, mm -hmm. що він забезпечує сім'ю. А вона що? Вона сидить вдома, вона домогосподарка, вона займається дітьми. Mm -hmm. І це якось і не вважається, що вона працює, вважається, що вона взагалі майже нічого mm -hmm. не робить і сидить вдома. Але ж це не mm -hmm. так насправді. От дивіться, тут теж маленький примір із того ж фільму спартанців, коли женщина сначала воспитывает ребенка, а дальше ребенок переходит в руки мужчины. С определенного возраста, да. да. Почему? Потому что более строгое воспитание, которое подводит к тому подготовка к жизни. Ну, для мальчиков. Нам угу. есть много что сказать, каждый хочет свою. И смотрите, существуют две модели партнерских отношений. Первая модель, когда мужчина, вот как вы сказали, зарабатывает, а женщина реализовывает себя в семье и с детьми. Если их это устраивает, ну почему и нет? Но вторая есть еще модель, которая возникла, ну, где-то начала зарождаться 70 лет назад, 80, когда женщина тоже захотела себя реализовать в социуме. И тогда эта модель называется «вместе работают, вместе растят детей, да, вместе готовят». Но вот у нас, например, такая модель, потому что 18 лет назад, 20 лет назад я хотела именно вот такую модель, что мы делали все вместе. Мы вместе живем, мы вместе работаем, мы вместе рожали детей. Вот Виктор роды принимал и второго, и третьего ребенка. Да, мы вместе что-то разрабатываем, потому что для нас вот эта модель, она более приемлема, поэтому мы для себя выбрали. И для нас нормально воспитывать вместе детей. Но если люди выбирают, семейная пара выбирает первую модель, и они согласны, и женщина с этим согласна, и мужчина, почему нет, Господи, ну ради Бога, это их решение. Мы эту модель называли «Свободные руки». <laughs> то есть, кто свободен, подхватывает <laughs> и постоянно процесс идет, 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 идет. Я в... еще вниз выслала. Конечно. Ну, вот я, например, работаю, Виктор там с детьми остался, он может и мы приготовить, он может и там быстренько пропылесосить. Если Виктор работает, все то же самое делаю я. У меня там, например, там что-то упало, я прибила, ну, то есть, я вообще на это не смотрю. Люди, которые приходят до вас, с чем они приходят и обращаются? Ну, первая проблема это поиск партнера. Да? То есть очень сейчас достаточно много э, женщин, э, которые в поиске. Там нас... быть, нема нормальных человек. Мира. Да, вот это они как раз приходят, мужчин нормальных нет. И мы начинаем рассказывать, что, понимаете, вы, чтобы для того, чтобы встретить принца, надо самой стать принцессой. Иначе вы будете всю жизнь ходить параллельно. Да? Принц где-то там, а вы вот где-то там. Поэтому здесь вот как раз тема полюби себя, начни выглядеть, начни там готовиться, готовить. Умей разговаривать с мужчиной, потому что, смотрите, на самом деле потребность поговорить, это мужская потребность. Я думала, она в паке. Да, Но. вот все тоже думают, наоборот. А именно, да, потребность мужская. Первое. Почему? Потому что фактически, смотрите, женщина любит чем? Правильно? Тогда получается мужчина должен говорить. А женщина чем любит? Ну, вот есть мужчина чем любит? Мужчина и женщина мают, соответственно, выглядеть. Да, да. да. То есть мужчина любит глазами, женщина ушами. Значит, мужчина постоянно рассказывает, то есть влияет на женщину словом, женщина отвечает. То есть первая обязанность женщины научиться слушать чтобы понять, о чем говорит да. партнер. Когда женщина понимает, о чем говорит партнер, она знает, что ему нужно сказать. А человеки тоже свертаются, чего не сравнивается приходит с особыстыми такими. Мужчин меньше обращается. Меньше обращается, но тем не менее приходит тогда, когда уже очень жарко. А человеки с чем приходят? Когда не может найти женщину? Да. Дело не в том, что он не может найти женщину, а больше как найти общий язык с ней. Почему? Он не понимает, что нужно женщине. Вот поэтому существует закон, который четко говорит, подобное притягивает подобное. То есть закон притяжения, кого я к себе притянул, и тут же срабатывает второй закон, закон отражения. То есть зеркало. Передо мной стоит тот человек, который не является человеком, является моим отражением. О чем говорит этот человек? В нем есть приятное, есть неприятное. Приятно то, что меня радует, неприятное то, что меня огорчает. Вот как раз с этим нужно работать, с тем, что огорчает. Когда человек начинает работать с собой, он меняется, естественно. Тот, кто стоит перед ним, донес информацию, и тоже меняется. Угу. Точно так же, как отражение. И часто к нам еще приходят семейные пары которые вот год прожили. Потом приходят семейные пары, которые 18 лет прожили. То есть все зависит от кризисных моментов в их жизни. Кто-то там 18 лет терпел, и тут она уже понимает, что. А какие вы за час шлюбу кризовые моменты, там кажут, рейк, первый, потом три, вот такие этапы, если можно так поделиться. ну, смотрите, есть пять этапов семейных отношений. Первый этап конфетно-букетный роман. Все здорово, прекрасно. Эйфория. Эйфория. Ну, может одна мама кричать, боже, кого ты выбрала. Да? А да. вот, но он всегда короткий, растянуть его на всю жизнь нереально, потому что у нас же еще есть четыре периода, да. Но мы же пришли не отдыхать, мы пришли что-то делать, познавать, набираться опыта. Поэтому второй этап семейных отношений вообще даже не семейные а отношения между мужчиной и женщиной, это этап быт когда в этом этапе начинается раздражение. Вот щетку не туда положил, скинь не Продирание. туда положил, да, плюс начинает раздражение какие-то ну, черты характера, он не такой, ну, идет вот тогда разочарование. И, кстати, основной процент разводов приходится на второй э, период. И смотрите, как на получается, бытовом. вот на бытовом они расстаются, и они переходят, встречают нового конфетно-букетный роман потом опять по-любому будет второй период, будет раздражение, они расходятся. может на это. Конечно. И вот смотрите, женщина, которая ходит вот так, первый-второй период, первый-второй, она же думает, что этот первый должен растянуться на всю жизнь. Тогда она ставит клише, мужиков нет. Или все козлы, там еще какие-то, да. И вот начинаешь объяснять, смотри, а существует же еще третий, следующий период. Это период э, уважения, когда женщина или мужчина, неважно, начинает понимать, период терпения, что надо менять себя, а не партнера. Потому что человек воспитывается до 5 лет. И если вы не участвовали в воспитании своего супруга или жены до 5 лет, ну, бесполезно его перевоспитывать сейчас, когда ему за 20. Да? Вот. Поэтому в этом периоде вы начинаете работать с собой. И как раз потом начинается четвертый период любви и приятия. Вот истинная любовь, она возникает после вот этих трех этапов, когда вы прошли этот период. Когда и... уже не дратует на повешенный Конечно, росла. когда вы его принимаете такой, как он есть. И говорите, боже, какое счастье, какая я счастливая, да, что ты рядом. Вот это все мелочи, это не важно на самом деле. И тогда наступает пятый период обновления отношений через конфетно-букетный аромат. А там опять будет вот эта притирка. И вот эта э, спираль отношений, она всегда повторяется. То есть эти пять периодов, это не делят нашу жизнь. А кто пришел? Периодов, да, потом следует опять на пи... первый смотрите обновление отношений через что конфликт на роман. там все время будут какие-то нюансы понимаете все равно будут нюансы притирок. например обновление отношений через что вечеринка или поехали в отпуск о все прекрасно эйфория приезжает домой и тут быт. опять ее начинает раздражать потому что картинка поменялась и начинает ну, партнера какого-то раздражать потом когда он это все уже понимает осознанно он переходит хорошо, ладно, сегодня я там фыркнула, сегодня я промолчу, все-таки же я его люблю, он же у меня самый классный. И женщина этим успокаивается, а потом она приходит вот как раз на четвертый период приятия, любви и потом обновление отношений. Она же когда людина молчит, молчит в ней, она сбируется, она сбируется, это же тоже погано, когда людина молчит. Правильно. Смотрите, когда она собирает, это значит, например, подавляет агрессию. Вот ее мужчина не устраивает, и она сидит и думает, вот какой он такой секой-пересекой. А здесь же надо или, э, посмотреть, почему нас раздражает в нём. Это же есть в нас, да, закон зеркала. Нас раздражают люди только то, что есть в нас. То есть проработать с этим. Надо думку все чоловіка все-таки от чоловічу голку, <гум> почто, пане Вікторе, якою <гум> повинна бути жінка ага. по очах ну, чоловіка взагалі? Вообще мужчина хочется хочет, хочет видеть ту женщину, которая способна принимать его. Mm -hmm. Почему? Потому что в первую очередь мужчина ищет то место, куда он может прийти, то место, где его должен кто-то ждать. И если он находит такую женщину, которая его ждет, постоянно принимает, он именно туда и будет приходить. Но есть такие люди, которые просто тем користуются что их чекают, когда приходят, а идут, приходят. Дело в том, что женщина раскрывает мужчину, мужчина сам по себе не раскроется. Женщина является зеркалом мужчины. И здесь, если мужчина точно понимает, кто ему нужен, он именно находит того человека, который действительно готов работать с ним. Тогда на завершение хотелось бы и порады для я как все-таки каждой женщине стать счастливой от вас, досвеченных психологов, какие-то какие-то маленькие актуальные Здесь я бы сказал бы так, что есть мужское счастье и женское счастье. А в чем разница между тем и Разница в том, что женщина наслаждается, а мужчина удовлетворяется. И здесь посмотрим на то, почему вот это так. Если мужчина положительно влияет на женщину, женщина наслаждается его влиянием. А мужчина удовлетворяется тем, что он делает свою работу. Ну, а я бы пожелала мужчинам всегда хвалить женщину за ее внешность, за ее качество. Вот тогда вам женщина простит все. А женщинам порекомендовала бы говорить мужчине только три вещи. Я в тебя верю, одобряю и поддерживаю. И смотрите, вот в этот на список трех вещей не входит. Я тебя упрекаю за то, что там, ты такой или такой, или сделай то-то-то. Всегда говорите своему мужчину, я тебя верю, одобряю и поддерживаю. Дякую вам за таке дуже цікаво цікаве інтерв'ю для мене. і, Сподіваюсь, для глядачів. Кому цікаво, приходьте на жіночі всеукраїнський фестиваль Аніма в суботу і неділю на Соборну Десі. Mm. Там я думаю, почуєте ще багато цікавих речей. І вам нагадаю, що у нас у студії були Віктор та Оксана Юхимовичі, психологи, експерти сімейних стосунків. І я, ваша ведуча Наталя Демадюк. На все добре. Лишайтеся на телеканалі «Ритм». Дякую.